Labu dieną. Šiandien tokia keista diena turbūt. Visi sako, kad labai labai sunki diena, labai sunkus penktadienis. Bet aš galiu pasidžiaugti, kad šiandien mums pavyko surinkti diskusijai, pokalbiui prie apvalaus stalo tautas gyvenusias arba gyvenančias Akmenėje, Akmenės krašte šiandien. Ir šiandien mes diskutuosime temą, kuri senai turbūt turėjo būti išdiskutuota. Tai tautų kultūrų diskusija Lietuvos pakraštyje. Taip, Akmenė yra Lietuvos pakraštyje. Taip, Akmenė visada buvo daugia tautė, daugia kultūrė. Ir tokia yra. Ir pakalbėsim apie tai, ar vis tik tai visiems mums čia gera gyventi, ar mes visi kartu sugyvename, ar mes vieni kitus suprantame, ar mes žinome vieni kitų tradicijas ir papročius, ar mes kaip lietuviai priimame kitą tautą su jos tradicijomis ir papročiais, ar kitai tautai lengva priimti mus lietuvius. Tai va, apie visą šitą šiandien ir padiskutuosim. Pirmiausia, kad diskusija vyktų sklandžiai, aš noriu pakviesti prie šito stalo pranešėjus, kurie pasakos apie savo tautos kultūrą ir tradicijas. Iš tikrųjų labai gaila, kad mes neturime lietuvių atstovo. Turėjo atvykti moteris, humanitarinių mokslų daktarė, kuri kaip tik ir studijuoja šeimos, vykdo šeimos tyrinėjimus, miesto etnologiją domisi, tyria etniškumo raiškas, laisvalaikio ir švenčių papročius. Tai Rasa Paukštytė Šaknienė. Deja, nesusirgo. Nu, toks gyvenimas. Ir deja, visagalis internetas nusprendė taip, kad net prisijungti neleidžia. Visą pusvalandį mes čia vargstam su prisijungimu, bet niekaip. Nu, ką darysi, yra taip, kaip yra. Toliau, kviečiu prie stalo Judaikos tyrimų centro vadovę, humanitarinių mokslų daktarę Larisą Lembertienę. Šiandien ji pasakos apie žydų tradicijas. Sekantis pranešėjas Sandra Saliamonienė. Tai mūsų visų gerai pažįstama latvių atstovė, vietinių latvių atstovė, kuri pasakos apie latvių tradicijas. Sandra yra iš Akmenės krašto muziejaus fondų kuratorė. Toliau, Romų visuomenės centro atstovas. Sandaras Kleinas. Prašau. Sandaras Kleinas. Sandaras Kleinas. Kalbės mums apie Romų tradicijas. Ir turime dvi nuostabės pranešėjas, kurios pasakos mums apie ukrainiečių tautos tradicijas ir papročius. Palygins, kuo mes čia panašus ir kuo skirtingi. Tai bus Galina Kutnikova ir Aksana Michailiuk. Abi šitos moteris yra iš Ukrainos, atvykusios ne visai savo norų. Abi yra ir žurnalistės, ir įvairių projektų rengėjos. Ir viena yra dabar mūsų krašto gyventoje, Kropiškė, kita yra iš gyvenanti Vilniuje, bet yra abiejų skirtingų Ukrainos regionų. Tai vėlgi yra labai daug tos informacijos. Tai prašom pranešėjus dabar prie stalo ir pailiui mes klausomės visų tradicijų. Prašom. Prašom visus, ką kviečiau, sėskim prie stalo, bus smagiau visiems čia kartu jums prie stalo.
O visus žiūrovus labai labai prašau prisėsti pirmas dvi eilės. Mums visiems bus šilčiau, smagiau ir jaukiau. Labą dieną. Ačiū Jūs, kad atėjote į diskusiją ir man atiteko netikėta garbė pradėti. Ir aš šiaip, kai net buvo pirma užuomina apie šitą diskusiją ir jos tema, buvo paskelbta bent jau pirmos dalies, kad šeima ir kaip tradicijos saugotoja. Iš karto atsirado ir iššūkis, nes iš tikrųjų, kalbant apie kiekvieną, aš esu tikra tautinė tradicija, žydų neišimtis, čia galima būtų kalbėti valandų valandomis, bet mes tokio laiko neturime ir aš tikiuosi piknaudžiauti savo poziciją kaip pirmos kalbėtojos. Ir todėl aš pagalvojau, kad aš paimsiu kažkokį tai aspektą žydų šeimininėje tradicijoje ir apie jį papasakau. Ir net buvau pasirinkusi šitą aspektą ir net pasidalinusi su Diana, bet jau važiuodama čia ir galvodama apie tai, kaip kalbėsiu, aš pagalvojau, galbūt vis dėlto kitas trupučiuką momentas, nes kalbant apie žydų tradiciją, kalbėti apie šeimos vaidmenį, ją saugojant, yra ganėtinai komplikuotas reikalas ir štai dėl ko. Iki holokausto, kai, jeigu kalbėti tik apie Lietuvą, bet čia tiesa būtų, jeigu ir kalbėtume apie visą rytų Europą, tikrai tai buvo. Visų pirma dėl to, kad buvo labai, labai stiprus tradicinės bendruomenės segmentas. Tradicinės bendruomenės, religinės arba bent jau prisilaikančios pagrindinių tradicijų ir natūralių būdų šitie dalykai yra auklėjami šeimoje ir šeima kartu su bendruomenė, sąveikoje su bendruomenė, iš kartos į kartą šeimos perduoda tas tradicijas. Tas beje buvo įdomi atrodė ir kai pradėjo visuomenę pasaulėti. Šiek tiek mes iki šiol tarpukario nuotraukose, kur yra šeimų, žydų šeimų nuotraukas, kaip taisyklė matome visą, kaip ir matų ir drabužių įvairuovę, dažniausiai sėdi senelis su tokia kypa, su visiškai su religiniais apdarais tokiais. Ir paskui iki kuo jaunesnė karta, kuo jaunesni vaikai, arba jaunuoliai, arba paaugliai, jie jau atrodo kaip Lietuvos gimnazistai, kurie dažniausiai ir būna. Bet vis dėlto lieka tas šeimos sujungimo vienoje nuotraukoje ir šeimos pristatymas kaip vieno dalykas. Bet aš šioje diskusijoje nekalbėsiu apie holokaustą, nes visi žino, ką šeimom galėjo padaryti tokią tragediją. Visų pirma, tai buvo demografija, kuri visiškai pasikeitė. Aš noriu pakalbėti trupučiuką apie sovietmetį. Skirtingai nuo Lietuvos, kuris sovietmetį pilnu mastu pajuto po antrojo pasaulinio karo, aš augau Ukrainoje ir ten baigiau mokyklą. Ukraina buvo sovietinė, žinoma, keletą dešimtmečių anksčiau negu Lietuva. Ir va ten su žydų šeimininiu paveldu ir jo perdavimu buvo rimta problema. Iš tikrųjų, mūsų tėvai, mano močiutė, kuri net sunkiai kalbėjo rusiškai, jinai gerai kalbėjo ukrainiečiškai ir gerai kalbėjo jidiš. Rusų jinai kaip ir neišmokė. Taigi, bijojo
kažką tokio kalbėti, ką šiandien mes priskirtume prie šeimos pagalbą. Aš būdama vaikų žinojau labai gerai, kad esu žydė, bet visiškai nežinojau, ką tai reiškia. Nes niekas nebandė mane aiškinti, ką tai reiškia, ir atvirkščiai stengiasi mane apsaugoti nuo tų temų. Pavyzdžiui, mano močiutė laikėsi religinių švenčių. Mes gyvenom mažame dviejų kambarių namelyje. Ir paprastai tai buvo toks gyvenimas per du kambarius, bet kai ateidavo žydų šventė, mes visi, tai yra aš su mama ir tėvu persikeldavom į vieną kambarį, o močiutė vykdavo kitame, tai buvo jos valda. Jinai ten viską iškošėlindavo, viską paruošdavo, ištraukdavo kitus indus ir mus kvietė į svečius. Mes tais laikais neturėjome, ne tais laikais, bet tais laikotarpiais, kai buvo šventė, tarkime, Pesacho šventė yra 7 dienos. Tai visą savaitę mes ten nekėlėm kojos, tik tai ėjome valgyti, kur jinai mus kvietė. Niekas jai nepadėjo ruošti tos valgius, nes mes ten viską sugadintume, nu aš tai iš viso buvau vaikas, bet ir mano mama nebuvo prileidžiama, jinai ten viską sugadintų, mano mama buvo sovietinė mokytoja, ją savotiškai irgi saugo močiutė nuo to visko, bet aš jau kas gavau. Ir aš jau turiu pasakyti ir prisipažinti, kad kai aš ateidavau į tos šeimos pietus arba vakarienės, tai kitą kambarį, kaip man buvo be galo nuobodu. Kodėl? Todėl, kad mano močiutė ištraukdavo tokią knygą, juoda, be pavadinimo, ant viršelio nieko nebuvo parašyta. Aš buvau skaitantis vaikas. Man tokia knyga buvo barbaristė kažkokia, kas šita knyga. Bet tu jinai iš jos skaitydavo garsiai, kas čia skaito garsiai, aš puikiai galėčiau paskaityti savo viską normaliai. Ne, jinai turėjo skaityti garsiai ir aišku, nesuprantama man kalba. Kol buvo tas visas dalykas nepasibaigdavo, mes neprisėsdavom prie stalo, nuo paskui reikėjo valgyti. Aš buvau vaikas skaitintis, bet nevalgantis. Ir man visą tai buvo didžiulė nuobodybė, reikėjo valgyti kažkokį maistą, kažkokį to. Ta prasme, jūs galite įsivaizduoti, aš šiandien esu čia pristatoma ala žydų tradicijos ekspertė. Bet tas viskas yra išmokta. Išmokta vėliau. Tik tai, kai aš jau tapau, jau gyvenau Lietuvoje, pradėjau prisiliesti prie Lietuvos žydų istorijos, prie holokausto istorijos, aš man pradėjo grįžinėti fragmentai iš mano vaikystės ir aš pradėjau juos interpretuoti. Ir aš pradėjau suprasti. Prisipažinsiu ir tuo, kad ir su knygų pagalba, ir su tekstų pagalba, man reikėjo pačios savo prisiminimus išnarplioti per kitų parašytus tekstus, nes aš negavau tų paaiškinimų. Tai va čia tokia buvo mano patirtis, bet jokių būdų ne tik tai mano. Lietuvos žydai, kurie gyvena čia dabar, negali, aš manau, sąžiningai save pristatyti kaip vieningą bendruomenę su vienoda praeitim ir tais tom pačiom tradicijom. Tai yra tokia kompozitinė bendruomenė, kuri susikūrė pokariu iš labai nedidelio autochtoniškų vietinių žydų komponento, jų buvo net mažiau negu išgyveno. Išgyveno jų mažai, bet jų buvo net mažiau, nes daugiau žmonių nenorėjo čia likti. O kodėl? Todėl, kad šeimos tai čia neliko. Kai kuriems pavyko išgyventi patiems, kovojant, būnant emigracijoje, atsiprašau, evakuotiems, arba slepiantis, arba žmonių išgelbėtiems. Bet tai nereiškia, kad būtų išgelbėtos jos šeimos, žydų šeimos buvo didelės ir jeigu pavyko išgelbėti kažkokiam branduoliui ar individui, tai nereiškia, kad buvo pas ką grįžti. Tai žmonės dar ir palikdavo. Ta dalis Lietuvos žydų, tokių vietinių Lietuvos žydų, kurie čia liko, irgi nesudarė tos bendruomenės, kur buvo anksčiau. Pavyzdžiui, Akmenės žydai, tarkime, būtų visai jiems nenatūralu grįžti į Akmenę, arba Kupiškio žydams grįžti į Kupiškės. Jeigu jie grįžo į Lietuvą ir nusprendė Lietuvoje pasilikti, tai pasilikdavo Kaune ir Vilniuje, kur buvo tiesiog didesnė koncentracija savų. O gyventi vienam žydui dviem miestelėje, kur anksčiau buvo pusė miesto, kaimynų ir giminių, ir dabar nieko nėra, niekas nenorėjo. Taigi tą bendruomenę jau, nors jinai net ir iš su vietinių žydų komponentų, jinai jau yra ne tokia. Plius, žinoma,
Sovietinė politika, kai buvo čia atvežami žmonės iš visiškai kitų regionų, taip, tarp jų buvo etninių žydų. Bet atvažiavusių iš tų pačių vietų, kaip ir aš pasakau savo istoriją, už šeimos tradicijos, bendruomenės tradicijos, nieko nebuvo skatinamos, atvirkščiai sudarydavo šeimai pavojų. Ir dėl to tie žmonės, kurie atvažiavo, jie su Lietuvos žydais, tie turėjo labai mažai bendro. Ir tik tai antra, trečia, dabar jau atsiranda ir ketvirta karta Lietuvos pokarinių Lietuvos žydų. Dabar mes galim kalbėti apie tą bendruomenę, kuri kartu studijuoja, kartu prisimena, jeigu yra ką prisiminti, ir dalyjasi tom tradicijom. Dabar yra šeimos Lietuvoje visai jaunų žmonių šeimos, dažnai mišrios, kur ne tik tai, kad laisvai, bet noriai auklėja savo vaikus, perduodami, sakyčiau, daugiausiai Lietuvos žydų šeimų tradicijas. Ir tada dabar atsiranda jau vilčių. Bet tai buvo labai sunkus kelias. Ir aš net pagalvojau, kad galbūt aš geriau, jeigu kalbėti apie konkrečius tradicijos dalykus. Kaip aš žinus tas, o kaip anas. Aš jau geriau antroje diskusijos dalyje apie tai kalbėsiu, kai jūs turėsite konkrečių klausimų. Dabar man buvo svarbu labai su jumis pasidalinti o tokia patirtim, kuri yra iš tikrųjų daugelio metų kelias prie savo pačios tradicijos. Ir su tuo aš perduodu mikrofoną kolegoms. Sveiki. Biškį jaudinuosi. Neturiu tokie patirties labai didelės. Ir visas šitas pasakojimas labai malonu girdėti, kad jūs nuo vaikystės viską prisiminėte, taip giliai pas jūs viskas. Tradicijos, kurios sakot, kad jau nuo labai senų vaikų, aš galiu tik pasakyti vieną, pas mūsų visą gyvenimą tas tradicijas buvo. Kiek aš atsiminu, kalbos mokėjimo nuo gyvimų moko, nu, ta prasme augant, čia pirma kalba buvo. Ir skaitimas, nu, skaitimas, aišku, kurie šalia gyveni, taip ir skaitai. Bet tradicijos, aš manau, visi žino ir visi mato, kokios tradicijos yra, kokiam regione žmogus gyvena, tokios ir daug maršų laikosi, bet savo tradicijos visada pasilaikai. Ir negaliu pasakyti, kad ten kažkokie tai vaujos ar blogos tradicijos, ne, kaip tik, paprastos. Jeigu gyvenčiau Latvijoje, daugiau būtų latviškų prisėmęs, gyvenčiau Lietuvoje, būtų daugiau Lietuvoje. Gyvenčiau Rusijoje ir Ukrainoje, būtų daugiau tokie pusės. Bet savo tradicijas visada jau palaikom. Čia pirmo mūsų yra kuris dalykas nuo vaikystės, kad kiekvienas romų tautybės vaikas mokėtų savo kalbą. Pirmiausia, kad būtų. Kad galėtų perduoti savo vaikams, ar jų vaikai jų vaikams. A tos tradicijos, ten drabužiai, persirengimai ir taip toliau. Nu, aš manau, 21 amžiaus ateina 22. Jie visada keisys. Kažkas progresuos, kažkas užsiliks, užsienio laikysis, kažkas šoksas dar toliau. Tokis ir tradicijas, pas mus biškį paprašiau. Tai labai trumpai aš perduosiu kolegijoms, daugiau kažką papasakos. Sveiki, aš ukrainiečio, Oksana. Aš mokytojas, žurnalistas. Aš dirbu kropiai. Lietuvišką kalbinti po truputį. Aš suprantu lietuvišką, но пока еще немножко тяжело говорить по-литовски. Мы все супранто русышкой. А реке вертею. Говорите по-русски. Можно, я могу по-украински, чтобы вы послушали, как звучит украинская речь. Чуть-чуть. Просто, чтобы вы услышали. А потом могу по-русски. Я мешкаю тут на півночі Литви, в Акмянському районі, в селищі Кропіль, третій рік. Коли почалась війна, то я із своєю родиною, Шеймус, була змушена переїхати в більш безпечне місце.
місце. І це була Литва. Як ми тут опинились? Як ми здесь оказались? Украинцы, они всегда, прежде чем пуститься в путь, они должны понять, что ждет впереди. Даже если они бегут, они должны постелить себе соломку и знать, где они окажутся, что там будет, встретят ли их, помогут ли. И зная о том, что Литва очень дружелюбна к украинцам, к Украине, и у нас общая история и много очень интересных страниц в истории. И, возможно, да, русский язык в этом случае, он тоже помог, потому что мы были все в Советском Союзе, и до сих пор еще есть люди, которые говорят на русском, и ты тоже думал, возможно, это немного облегчит твою адаптацию, может быть. Поэтому мы выбрали Литву. По образованию я учитель истории, и мне предложили работу с украинскими детьми в Кропе. Это маленькая школа. Так оказалось, что Акмянский район был заселен украинцами, которые начали переезжать в Литву еще с 14 года. Галина из Мариуполя, она знает, как начиналась агрессия российская, и как с 14 года украинцы уже выбирали Литву, и они выбирали север Литвы, где можно было меньшими усилиями, возможно, что-то даже какое-то жилье. Да. Я не знаю, здесь по какой причине, но конкретно у нас в Мариуполе, в Краматорске, в Донецке у нас было достаточно большое количество граждан Литвы, которые работали в учебных заведениях, которые заканчивали русский, как иностранный, в Горловском институте иностранных языков, который готовил для Африки специалистов, для союзных республик специалистов по русскому языку. Но у них было гражданство Литвы, они говорили на литовском. И вот когда они в 14 году снялись, так сказать, с якоря, вслед за ними очень многие знакомые тоже вот поехали. Вот у нас на кафедре работал Владос Брасевич. Он искал нас, и он с семьей уехал, ну, сначала убежал из Горловки, с института этого, в Мариуполь. И когда вот это все началось, то он побежал дальше, как говорится, уже на родину. И вслед за ним очень многие люди туда переехали. А потом, когда случилось вот это несчастье, очень многих людей, вот они со знанием дела знали, что их там как-то встретят, как-то помогут. Может, еще какие-то? Да, друзья, какие-то старые знакомства любыми способами, но вот украинцы пытались выбираться в Литву. Вот. И здесь, в Акмянском районе, так получилось, живет очень большая диаспора, 500 семей с детьми, и все они ходят в школу, и в Кропе это старая школа, очень маленькая, с давними традициями, 200 лет в этом году этой школе. И она первая приняла такое большое количество украинских детей и получила вот такой уникальный опыт, как их адаптировать. И нас пригласили помогать, чтобы этот процесс был более легким. Как принимали украинцев в литовской школе, это можно просто написать целую книгу, как пытались окружить заботой, теплом, как литовские дети завидовали украинцам, они не понимали, почему столько им внимания, тепла и всего, почему это происходит. И мы тоже были рядом, в этом была такая миссия социальная, я преподавала историю Украины, моя дочь
украинский язык и литературу, и она была ассистентом. Почему я вам это рассказываю? Для того, чтобы адаптировать детей и показать, что есть очень многое в нашей культуре и есть много уникального, мы создали проект в школе, он так и назывался «Кто мы есть?». И мы отмечали вместе украинские праздники. Например, в Украине есть праздник Святого Андрея. Это религиозный праздник в честь апостола Андрея. Он был одним из апостолов вместе с Иисусом Христом. Он потом нес Божье Слово. Но в Украине это все переплелось и с языческими традициями. И вот на Святого Андрея в Украине принято гадать, например, да, девушки зимой, когда он зимой отмечается, когда они уже, когда уже все сделаны работы и нечего делать зимой, то они собирались в одном месте, туда приходили парни, и происходило такое общение, они выбирали друг другу, ну, паровались, да, парабковались, да, да, да. Вот, и девушки могли вышивать или петь красивые песни украинские, а парни для того, чтобы показать свою удаль, свое мужество, вот, они играли в такую игру, она называлась «Калыта». Выпекался такой калач, круглый такой, как бублик, но сдобное тесто с такой дыркой внутри. Его привязывали к дустеле, к потолку. Нет, там такой сволок, вот бревно, да. Понимаете? И через него перекидывали веревку, и можно было вот так тянуть, и он поднимался. Да, он поднимался. А парубок. А что самое главное было? Він мав вкусити його. Він должен був... Надо було його намазати медом, щоб когда ти промазав. Чтобы был сладкий. Если ты мог его укусить, значит, ты ловкий. И девушка смотрела, значит, он будет хорошим добытчиком и так далее. И мы вот такую традицию мы сделали в школе на Святого Андрея. И пекла калиту на печке. У меня есть печь. Вот, кто дергал, назывался пан Калетинский. Пан Калетинский. А тот, который кусал, назывался пан Коцюбинский. Почему? Потому что кочерга в Коцюба надо было не просто прыгать, а держа ногами кочергу. Если кочерга упала, не считается, прыгай дальше. И я вам могу просто вот влезть и рассказать мой первый Святого Андрея во Львове. Общежитие, я себе ночью сплю, а парни же в эту ночь им позволено все. Их даже во Львове милиция не забирала. Потому что они должны были делать гадости папам девушек, которых папы не выпускали с ними гулять. Воз могли на крышу вытянуть. Могли казан в речке утопить. Утопить легко, он легко катится. А потом он же с водой. Надо было коней запрягать и вытаскивать, и выливать воду. Ну, я же узнала такую традицию, но я себе спокойно сплю в общежитии, а мои соседки из Молдовы. И я просыпаюсь от бешеного крика. И что же я вижу? Мои молдаванки мечутся в ночных рубашках и сирики. И я говорю, тихо, что такое? Они говорят, Галя, у нас дверей нет. Я сразу проснулась, потому что, извините, три молодые бабы в ночных рубашках без дверей в общежитии. Я быстрее одеваться выскакиваю, все жарят, парят, рожут, никто нигде не спит. Я хапаю и говорю, что такое? Все, Андрей, я не могу понять, какой Андрей, что такое? В конце концов я ловлю каких-то парней, говорю, у нас двери украли, они с меня ржут, говорит, а вы что, москали? Я говорю, нет. Нет. А он мне говорит, ага, а я знаю, что из Донецкой области. Я аж давай вперед, он говорит, ну а что ж ты дала себе двери украсть? А соседки кто? Я говорю, молдаванки, он говорит, понятно. А говорит, ну, иди знакомься, кому-то понравишься, мы с 9-го этажа двери вернем. Я говорю, я замужем,
ну все, хана, будешь без двери. И тут я вспоминаю, что мне мой дядя дал 3 литра самогона. Я говорю, зачем они мне? Он говорит, ну ты дура, говорит, чтоб мог речь гуртожитку, 3 литра, не понадобился. И я, значит, ему так совершенно говорю, подожди, у меня, говорю, под кроватью 3 литра самогона. Вот это уже серьезный разговор. И мне вернули дверь. Врезали новый замок. Ребята на станках обточили новые ключи. И я после этого знала, что это не совершила. Ну, нашу колиту кусал учитель физкультуры. Литовец, учитель русского языка, он тоже играл в украинскую игру, и дети были счастливы, мы показывали ее, ну, без самогона. Не, ну понятно. Это ж не учителям позволено, да, это парням. Вот, парни показывали свою ловкость, вот, но в то же время в этот же вечер Святого Андрея мы слушали Countless, потому что мы пригласили чудесных девочек, которые учатся играть на нашем народном инструменте, который очень-очень похож на бандуру, да, и на цимбалы, вот, и мы с удовольствием, потому что это тоже в этот вечер поют песни красивые, и мы все вместе слушали, как это делают литовские девочки. Вот такой вот, ну, был симбиоз у нас. К моему удивлению, просто я никак не могла понять, откуда в Украине, в украинском языке, в традициях вообще есть это слово «колядники», да, «водить коляду». Ну, мы понимаем, что это такое. На Рождество разыгрывается некое представление, в котором есть ангел, есть смерть, разыгрывается такая феерия там, в честь рождения Иисуса Христа. И это и ходят дети, колядники, они поют красивые песни, они желают той семье, в которую они приходят, счастья, здоровья, богатства, всего-всего, и за это детям их благодарят, дают что-то вкусное, может быть, даже монетку, и очень много с этим связано, колядники. И здесь, когда мы делаем Рождество в литовской традиции, в украинской, оказывается, синелес колядес. Коледа. Коледес, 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 то есть это дед Коляда, по сути, и это так все взаимосвязано, вот откуда у нас колядники, а в литовском есть, оказывается, целый дед Коледес, но правда у вас детей не пускают коледовать, это не принято. А вот в Украине целые конкурсы, есть традиция, когда дети шьют костюмы, они готовятся целый год и репетируют, и потом они соревнуются между кто, вот, у кого лучшее представление. Вот такая традиция жива. Еще рассказывала детям, почему у нас в этих песнях, которые звучат зимой, поют почему-то о птицах, которые прилетают, например, Щедрик, это да, известная очень, да, очень известная народная песня в Украине. Ее знают больше как Carol of the Bells, здесь ее исполняют на Рождество, но это песня народная, украинская, которую обработал Юрий Антонович, композитор. Вот, и история тоже очень интересная, но это уже немного другая история. Но там поют о том, что прилетела ластиночка. Почему она среди зимы вдруг прилетела, и все поют зимой. И я детям объясняла, что Новый год раньше начинался весной на самом деле.
И птицы, когда прилетали, то люди радовались. И Новый год это был только весной. Уже потом, когда появились традиции христианства, это все немножечко изменили, но народ свои песни, он их не переначал, и поэтому зимой прилетают птицы, звучит щедрик, все очень взаимосвязано. А здесь мы пели щедрика и учили литовских детей этой прекрасной украинской песне. Мы были в маленьком селе, Кивиле, по-моему, да, называется оно. Мы пели щедрика, потому что его как нематериальное наследие, его сейчас вот вносят в ЮНЕСКО. И да, мы, эта песня жива, даже сейчас, находясь в Литве, вот мы ее поем. Вот, потому что это ну, такая украинская традиция, очень красивая. И она знакома здесь, в Европе, потому что его знают на английском языке. Ну что еще рассказать? Много общего. И как отмечают Пасху, например, расписывая яйца, да, воском. Я тоже была очень удивлена, когда здесь, в Доме культуры, был мастер-класс, и мы привезли детей. Все то же самое. И даже символы очень похожие. Как в Украине, солнышко, спирали, очень много символов похожих. Вот. Что еще у нас одинакового, вот что мы еще отмечаем? Ну, Рождество точно так же. Ивана Купала очень похоже. Не знаю откуда, может быть, потому что мы долгое время были в одном государстве, и вот это было проникновение традиции, культуры и даже языка. Да, литовский очень сложный, он не похож на другие языки, это что-то космическое иногда даже по звучанию. Но когда ты радуешься и слышишь украинские слова «дякую», «дякую», или, например, название каких-то овощей даже, вот, когда готовишь борщ, то ты тоже берешь цибулис, морковс, капустас, бульвес. А вот бульвес на Западной Украине, бульба, тоже очень похожа. И ты думаешь, ты как будто в Украине на самом деле, ты как будто дома. Вот так вот по ощущениям. И мы очень-очень благодарны маленькой Литве, крошечной, которая смогла дать защиту такому количеству беженцев. Я знаю, что цифра просто для маленькой Литвы колоссальная. В Вильнюсе официально в этом году 43 тысячи украинцев. Вильнюсе только. И сейчас и снова иммиграция, потому что очень сложная зима впереди. Ну, с точки зрения энергетики сложно, и по-прежнему продолжаются эти ужасные события. И все мы свидетели, и участники, и волонтеры, и конца и края нету этому. Но помощь мы ощущаем всегда плечом Литвы. Я не знаю, как это удается, потому что ну, это неоценимо, на самом деле. Вот, любая помощь, которую получает Украина и здесь, и вообще, и там. Вот, мы это очень ценим. Надеемся, что скоро все это закончится. И дальше мы будем просто приезжать друг к другу в гости, потому что очень много друзей здесь, в Литве. И ты всегда говоришь, я очень хочу показать вам Украину. Всю. И Восток, где живет Галина, и юг Украины, Крым, в котором я родилась и выросла.
и Западную Украину, и Центральную, и Киев. Украина прекрасна вот, ну, в этих испытаниях. Ну, надеюсь, что это скоро закончится. Я могу сказать, почему в Акмяне из Мариуполя много людей, потому что Акмяне и Мариуполь – это два города побратимые. Потому у нас очень много людей из Мариуполя, и когда началась война, первые люди приехали к нам из Мариуполя. Вот потому что у нас их, особенно из Мариуполя, из Донбасского края, с 2014 года они вот так и ехали к нам. Мене Пантас Галіна, аж із Україною, аж із Маріуполю, аж із дєстітою, аж дірбав у Маріуполі університеті. Дабар аж гідем у Вільнюю. Аж трупуті калбулі тудішкою, трупуті супранту. Bet dabar aš kalbu, rusiškai, nu, я всегда говорю, это наш трофей. Это инструмент, с помощью которого мы, ну, вот это как нож. Одни, извините, на людей идут охотиться, а другие с помощью этого ножа создают шедевры на дереве, вырезая что-то по дереву, да? Или готовя какое-то, ну, вкусное блюдо, понимаете? Меня попросили рассказать о какой-то вот такой украинской традиции. Ну, и я решила, что я расскажу о празднике таком, ну, обряде таком русалии. Народная этимология говорит, что русалия – это трусалка. А ученые говорят, что это от розалии. Римский праздник поминовения мертвых, когда могилы посыпались лепестками роз. И в нашей традиции переплелись два культа. Культ природы, потому что приурочен праздник к цветению ржи. И культ предков, мы тоже поминаем предков. Казалось бы, на востоке Украины очень сильно вымарены были во время революции украинцы, затем во время Второй мировой войны, затем сталинские репрессии. Ну, в частности, когда пытались наши студенты записать что-нибудь у работников порта старых, которые еще до войны работали, те немногочисленные, кто выжил, они отказывались разговаривать. Настолько они за столько лет ничего не поменялось, так они боялись этого хлеба. Понимаете меня, да? Ну, практически вся интеллигенция была уничтожена в городе. Все церкви были разрушены. И, казалось бы, никаких традиций нет, тем более украинских. Потому что город многонациональный. Это и греки приазовские, это и армяне, это и грузины, но сейчас правильно говорить, картвелы. Это и украинцы, это и белорусы, это и татары. Причем это татары у нас были местные. Вот. Как-то вот их не связывали с Крымом, у них какой-то свой был диалект, но их практически не осталось. По легенде, их перед войной посадили на баржи в районе Белосарайской косы и всех утопили. То есть, очевидно, тот, кто выжил, просто нигде и никогда не признавался, что он татарин. Поляков у нас было много, ну, в общем, много национальностей. Но вот как только чуть-чуть союз стал разваливаться немножечко так, еще в конце 80-х, мгновенно дети начали ходить, колядовать, начали весной
весну призывать, особенно по селам вокруг. Заговорили люди, не боясь, кто знал, кто умел, на украинском языке. Открылись первые классы украинские в мариупольских школах, и туда был огромный конкурс. Родители, которые ни слова не знали по-украински, записывали туда своих детей, то есть их прямо отбирали. Вот открылся наш университет, и набор был на специальность украинский язык и литература. И пришли дети, которые совсем были не готовы, не знали языка фактически. Они теоретически должны были знать из школы, а практически его не знали. И даже думали не открывать специальность, но она открылась. И это была целая плеяда потом из этого первого выпуска известных на сегодня украинистов. И вот я хотела рассказать о таком очень таинственном обряде, вот я же говорю, русалии. Русалки, я думаю, у вас тут верили, что это в основном вот как ундины, которые живут в воде. Но в Украине наши русалки живут не только в воде, не только в озерах и реках. Они живут также в поле, полевые русалки. И еще они живут в лесу, так называемые мавки или нявки. И, естественно, поскольку мы тут контактируем с греками, у нас сразу ассоциация с нимфами древнегреческими. Что да, вот они наяды, которые в речках и озерах, вот они нереиды, которые в море, вот они ариады, которые в горах, и вот они дриады, которые в деревьях и лесу. И вот в этом образе, я говорю еще раз, переплелись культ природы и культ предков. Потому что, с одной стороны, русалки – это духи природы, а с другой стороны, мав или няв, да, откуда и нявка походит, это неупокойные мертвые. Это люди, которые умерли наглую смертью. Что такое наглая смерть? Это неожиданное. Ты утонул, провалился в какую-то пропасть, вообще пропал без вести. То есть, нет твоей могилы, понимаете, да? И вот они вроде бы как ходят, и особенно опасны весной, когда цветет ружь. Христианство эти обряды к себе приспособило и привязало их к празднику Троицы. Но вот поскольку оно язычническое, то и получилось, что в одних местностях зеленый тиждень, то есть зеленая неделя, перед Троицей, а в других местностях – после Троицы. В одних местностях вот этот особый день – Мавский, Навский, Мертвецкий Великдень – это четверг перед Троицей. А в других местностях – это чистый четверг. И вот, чтобы избавиться от русалок, чтобы они не приходили, и чтобы их задобрить, чтобы они тоже не делали какой-то беды, стелили все, это называлось маиты хату. Это стелили зеленью. Дом, порог, ворота. Могли дорогу в селе выстелить сеном. И был такой обычай провожать русалку. Это одевали девушку одной русалкой, девушки с цветами шли в поля, и потом она будто бы хватала всех, потому что верили, что вот в этот день они принимают человеческий облик, и поэтому их как бы не особо опасны, и они могут залоскотать. И вот поются особые русальные песни, проводили русалоня, проводили, чтобы они до нас не ходили. Дили, щоб вони стежку не топтали, наших дівчаточок не хапали. Ну, тобто, як би, ізбавитися. А від церкві до сих пор, от, казалось би, Донецька область, да, і навіть в Маріуполі, от, якщо це український патріархат був, то ходили, і це називалося кропити криниці. Тобто, святою водою священник поливав
ну, колодцы, источники воды. У нас шли на пирс, на море это делали. И вот теперь смотри, какое интересное слияние. У нас морской город, очень много моряков, Мариуполь, порт международного класса, один из редких портов, который мог принимать суда абсолютно всех типов. Вот. Понятно, да? И под самыми разнообразными флагами. И суда Азовского морского пароходства в советские времена, они тонули. И у нас были погибшие моряки. Могилы нет. Вот пропал в море. И, соответственно, так как, вот казалось бы, даже люди были греки, были абсолютно русские люди, да, белорусы, вот даже тоже я литовскую семью знала, они вот объединились, это семьи погибших моряков, у них такое общество было. И вот они же, вот, представляете, откуда, да, из какой, такой древности, они говорили, что ну, вот, ну, наши забрало море, забрали русалки. И они поминали вот именно тогда, когда были русалки, опять-таки, шли на пирс, бросали венки русалкам, да, чтобы они там заботились хорошо об их близких, и шли их поминать где-нибудь там на берегу, садились там, еду доставали. Женщины постарше у нас, чтобы задобрить русалок, развешивали на деревьях полотно льняное, чтобы, ну, как бы носорочку, потому что они человеческий облик примут, а одежды человеческого у них нету. Что ж они голыми должны ходить? Нет, пусть у них будет сорочка, они себе пошьют с этого полотна и будут ходить. Множество очень древних странных обрядов тоже выполнялось вот в этот период. Например, вудыты тополя. Ну, тополя – это дерево. И девушке она должна была целый день, ну, выбирали девушку тополя, и она должна была сверху кверху поднятыми руками ходить целый день. Но руки же невозможно было удержать, поэтому каждую руку привязывали к палке, эти палки вместе наверху связывали, и таким образом ну, она не могла опустить руки. И вот она так ходила. Вот. Ну, тоже водили хороводы, пили песни. Ну, русалки, они такие, любили загадывать загадки. Они подбегали и спрашивали, полынь или петрушка. И нужно было отвечать полынь, потому что они боятся. А если ты скажешь петрушка, она скажет, ты моя душка, и защекочет тебя до смерти. Вот. Я, конечно, бы хотела очень поблагодарить Литву, потому что, как вам сказать, в моем сердце теперь в два раза больше любви. Я любила свою родину, своих друзей в Украине, своих близких. А теперь я люблю Литву еще и близких мне людей в Литве, и литовскую тоже культуру, стараюсь ее изучать, понимать. И точно так же в моей голове намного больше знания и понимания теперь, благодаря тому, что я знаю, пусть немножечко, пусть чуть-чуть, Литву. А чё Литву? Labą dieną, mane tikriausiai daug kas pažįsta, aš esu, galima sakyti, Akmeniškė, čia gimus, čia augus, čia apsukus ratą ir vėl grįžus. Gal daug kas ir nežinojo kažkada, kad kaip ir daugelį čia šiandieninių entuziastų teka dalis kraujo žemaitiško, dalis latviško. Norėčiau vis tik šiandien pakalbėti apie tą antrą pusę išsaugojimo tradicijos, kadangi būtent šiandien ta tema. Ir kadangi prieš tai buvusios moteris labai nuoširdžiai kalbėjo
galima sakyti, tą didžiąją prasme savo tradicijų, savo kultūros ir labai profesionaliai, tai aš noriu galbūt mažo miestelio tradicijas, mažo miestelio žmonės, kurie čia sukas ir kaip bando išsaugoti tradicijas ir ką tai reiškia. Mano šeimoje latvių kalba jau tikriausiai daugiau kaip šimtmetį sukasi. Tiesa, jie tokia labai archaiška, gal kažkiek ir vokiškų žodžių, nes tai dar iš pirmo pasaulinio karo, kai proseneliai ieškojo prieglobsčio čia, atbėgė iš Rygos. Taip ir mano mama nesugebėjo sužinoti, kasgi čia jos atvijo į Akmenę ir kodėl mažam lopinėlį įsikūrusi nemaža Baločių šeima, vėliau pakrypo čia po Akmenės visą rajoną, Alkiškius ir aplinkinius kaimus įsikūrė aplinkiniuose kaimuose. Ir taip, daugiausia, aišku, kalba. Nors aplinkui kalbėjo visi žemaitiškai, bet namie ta mamos kalba, moterų kalba, visada virtuviai. Ir kaip sakydavau, kad namie turi būti namų kalba. Kad namuose gyvena namų dvasia. Kad kiekvieni namai turi savo dvasę. Tai kai ir šeimoje taip ir būdavo tėtis žemaitis ir net ne jauti, kad persijungi žemaitiškai ir čia pat kitam kambarį jau kalbi latviškai, ar ten močiutė, ar paskambinus teta, kažkaip ta moteriška linija išsaugojo kalbą. Taip ir iki šiol, taip ir jau trečia, ketvirtoji karta vis tą namų kalbą ir saugome. Toliau mumis jungia, aišku, ir bažnyčia. Alkiškiuose yra Liuterono evangelikų bažnyčia, į kurią ėjo ir mano mama, ir močiutė, ir prosenelė. Ir, aišku, vaikystėj tos Liuteronų paskaito pamokslai būdavo pakankamai nuodus ir vos stengdavai ten ištverti vis tampydamas močiutę už rankovės, kad greičiau galbūt einam. Dar viena tradicija, nuolatinė ir tokia, sakykime, šiek tiek linksmesnė buvo. Tai kapų šventė. Jeigu katalikai turi gražią šventę lapkričio pirmą, kai šimtai žvakelių kapinėse, tai liuteronai trečiąjį sekmadienį susirenka į kapines. Tai yra ir pamaldos, o kas svarbiausia, iš visų pakraščių, kokių tik gali būti, suvažiuoja giminės, artimieji, tolimesni, artimesni kaimynai, tai ir Vilnius, ir Ryga, ir iš kur tik nori. Ir tai yra tokia kaip ekskursija nuo vieno kapo prie kito kapo ir sutinkama tikrai, nu, kartais ne dešimtimis, bet tiesiog, galim sakyti, ir šimtai pažįstama. Ir žodis po žodžio užsimesga ir visada kažkur susibūrė, sakykime, gal kažkokį interesą turinti žmonės, tai yra ir giminės, ir artimesni, tolimesni. Pradžioj tai vaikystėje atsimenu, visi kapinių pakraštėliai būdavo nugulti, tai yra ir ant įvairių kilimėlių, padavikiniai ir visur kitur, ir baliukai, ir linksma, ir ta, aišku, kapų šventė, ji nebuvo grauti, ji buvo kažkokia miela, maloni, gyvų ir mirusio susitikimo vieta,
prisimenami visokie juokai, nutikimai, sakykime, išėjusiųjų. Vėliau jau ta tradicija, gamtoj gal kiek mažiau, tai pas giminės ar artimuosius Alkiškių, pas Alkiškių kokius giminaičius ar pažįstamus, kur virdavo didžiulis katilas kokių pupų ir visi sunėštinė, tiesiog laukė kažkokias būdavo vaišės. Tai va, antroji tokia kitokia šventė, negu kad švesdavo mūsų kaimynai. Na, o iš savo patirties tai Joninės vaikystėje, kai tėvai veždavosi Latviją ir ta naktis buvo stebuklinga ir atrodo nepažįstami žmonės, bet visi eina, dainuoja ir tai buvo tikrai paslapčių naktis. Tokią paslaptį stengiausi ir aš perduoti savo vaikams, sūnus Jonas, kuris jau, galima sakyti, nuo pat kūdikystės švenčia savo šitą šventę. Pradžioje, aišku, tėvai, dabar patys suaugę ir visas tas draugų ratas, nors jau baigėsi ir studijos, ir studijuoja, ir visi aplinkiniai bičiuliai, jie dėl to ir išsaugo, kad yra tradicija sugrįžti į Jonines. Ir tai yra stebuklinga šventė, kur atrandama ir antra pusė, ir džiaugsmas, ir linksmybė, ir aišku, ir giminės, ir artimieji, kai skamba ir tarptautinės dainos, varioninės ir latviškai, ir lietuviškai, jeigu ukrainiečių, aišku, irgi yra giminių tarpe, kurie irgi karo atvyti, tai ir ukrainietiškai, ir rusiškai, ir vokiškai, visom kalbom. Tai tokia stebuklinga naktis, kai galima visai susišnekėti. Tai tokia, sakyčiau, gal mūsų paprasčiausios tos tradicijos, bet jos mielos, savos, šiltos, jos laiko žmonės, jos laiko visus aplinkinius apie tą tradiciją. Mes būtumėm nebeįdomus, užgesintumėm tradiciją, užgestų kažkas tai tokio poreikis susiburti, poreikis kažkokiam interesui, poreikis džiaugsmui. Tai aš jums irgi visiems linkėčiau turėti kažkokią mielą, gerą tradiciją, kuri mus burtų. Nu ką, ačiū pranešėjams. Dabar visus kviečiu už tų žolaidų, trumpai kavos pertraukėlį, o po to jau mes prasitęsim diskusijai, remiantis šitais pasakojimais. Prašom, 20 minučių.